Всем привет, друзья! Сегодня такая тема вот попалась мне на днях. Довелось, вернее, отремонтировать форсунки камазовские. Знакомый приезжал, появился стук у него. Вот, после ремонта топливной аппаратуры. Ну, он ее опять снял форсунки, увез тем же мастерам, они проверили. Сказали, что все нормально, все подачи, все в норме. Вот. Потом он подъезжал на машине, они на месте там убирали маленько, получается, топливо, секцию двигали, прям на двигателе. Убирали крышки, там эти пыльники, двигали секцию, убавляли топливо. Ну, сказали, что вроде, может быть, там больше дает или еще что-то. Ну, короче, добрались мы с ним, приехал он ко мне, добрались мы с ним, начали с форсунок, поменяли местами форсунки, взяли там с первого цилиндра, поставили на пятый, с пятого на первый, в таком плане. И, короче говоря, стук у нас ушел на другой цилиндр. Вот. Думали, трубки там, то все. Оказалось, форсунки поменяли местами, и стук ушел вместе с этой форсункой, с этого цилиндра на другой цилиндр, короче говоря, вот так вот. Разобрали одну форсунку, вот проставочка нормальная, новая. Штифтики заводские стоят, не выбитая, ну, новая абсолютно проставочка. Так что было-то по итогу у меня? Значит, мастера либо срезали эти штифтики, либо они были срезаны, не знаю уже точно как, правда уже не найдешь. Они вот как вышли из положения. Взяли, значит, вот такую проволочку, и вот штифтики обломанные, там остатки остались. Я вообще ремонтирую их. У меня иголка от распылителя заточенная так, 4-гранно, 3-гранно. Я ее туда маленько забиваю и потом выкручиваю, короче. Ну, какие-то получаются, какие-то нет, в общем. Забиваю штифт другой с донора. Вот, раньше они были. Сейчас что-то не найдешь днем с огнем эти штифты. Маленьких навалом у меня, а больших нету. Ну и вот что, значит, ребята сделали. Получается, забили, значит, сюда. Не забили, а вставили тоненькие штифтики. Вот. И поставили распылитель. Вот. Все вроде ничего, да? Но когда они затягивали гайку форсунки, то распылитель, получается, вместе с гайкой провернулся. Ну, как бы вот. Вокруг своей оси. И тем самым получается, что он вот этот канал перекрыл наполовину. Потому что вот у него появился ход у распылителя. Болтаночка. И вот он как раз перекрыл канал. Возможно, наполовину, возможно, больше, возможно, меньше. Вот. Ну, не суть. Суть в том, что канал перекрыл, и пропускная способность топлива сократилась. И появился вот этот вот, он даже как бы не стук, а такой цокот, как бы. Сократила она. Ну, человек-то знает, как у него до этого работал двигатель. И как стал работать после ремонта. Ну, в общем, вот, поставили новую проставочку. И вот это все уже прекратилось. Болтаночка. Заработала форсунка хорошо. Ну и все, и вот он уехал. А еще я удивляюсь людям, которые зачем-то спиливают пружины на наждаке. Вот он прям синий здесь, аж вот как точили его. Стачивают пружины. И потом она уже, вот на плоскость ее ставишь,
она стоит не ровно вертикально, а немного с наклоном уже. Такие часто встречаются мне, не знаю, зачем люди так делают. Неужели сейчас, пожалуйста, все есть на Алиэкспрессе, везде, на Валбересе, на Озоне. Какие хочешь шайбы, диаметры, толщина. Вот. Я думаю, это стачу для того, чтобы уменьшить давление. Ну так, логически, если. И вот эта пружина, можно сказать, испорчена. Это, кстати, вот в той же форсунке была. С вот этими штифтами из проволоки. То есть, если ты ее поставишь вот так, в корпусе она будет стоять неровно, будет натирать бочину корпуса, пудру давать, стружку. В общем, вот. Здесь тоже, сюда, если ставишь кверх ногами, ее кверху, получается, на штангу толкатель, который толкает иголку распылителя. Тоже перекосы, тоже уже начинает работать некорректно. Не знаю, зачем люди так делают, или по неопытности, или по неимению регулировочных шайб. Но лучше, я считаю, лучше жестянку отрежь, тогда поставь, чем пружину портить. Так что вот такие дела, ребята. Давайте, может быть, кому был полезен. Всем спасибо за внимание, за просмотр. Всем пока. До новых встреч.